Базових загрози уповільнення економіки і посилення цінового тиску. Вони ці проблеми конкурують між собою. Наразі здається, що баланс ризиків зміщений в сторону інфляції. Проте, ми вважаємо, що і інфляція як бюджетний таргет або бюджетна мета, і зростання як бюджетний таргет або бюджетна мета. Все ж таки знаходяться в зоні можливого досягнення. Ми можемо навіть мати за певних умов інфляцію менше, ніж бюджетний орієнтир, а економічне зростання за певних умов більше, ніж бюджетний орієнтир. Це можливо. Тому на такій оптимістичній ноті ми починаємо. Я передаю ці ваші матеріали, ви їх, будь ласка, по можливості почитайте, запитайте, використовуйте. Але все-таки, навіть якщо нам вдається знайти рішення по неусуненню ризиків, а по адекватному управлінні ризиків в цьому році, це не означає, що не буде реінкарнації цих ризиків. Вони будуть відроджуватися. Ми взяли, ну я принаймні вам запропоную таку солодку макропару, солодку парочку інфляція і зростання. Ви можете знайти периферійні ризики, запитуйте, будь ласка. Ну, навіть якщо ця парочка солодка буде знаходити спільну мову, і я не думаю, що ми у що цього розриву їх і ділі не буде в наступні роки. Щоб все таки мінімізувати відродження ризиків у майбутньому. Нужно ответить на более глобальные вопросы, на какие может могу ответить только Я, Я на проблемах и на рисках, связанных со среднесрочным развитием. Ну так, 5-10 лет. Я хочу обратить ваше внимание на то, что среди постсоветских стран, соседних с нами, и не воевавших, как Молдавия, Грузия... Мы единственная страна, которая не достигла уровня э, советского периода, то есть 90-го года. Э, мало того, что остальные страны, и прибалтийские, и Россия, и Белоруссия, и Казахстан, э, достигли этого уровня между 2002 и 2006 годом. Мы... А что нам надо было достигать? Вот. вот им почему-то надо, а нам нет. Значит, а нам вот им надо, а нам нет. Вот мы будем думать над этим. А в 2008 году мы имели 75% уровня 90-го года, а сейчас после кризиса 64%. И теперь нужно только несколько лет, чтобы остановиться, а дальше идти вперед. То есть проблемы у нас как раз среднесрочное довольно жесткие. Дело не только в количественных характеристиках, качественной характеристики нашей экономики э, неблагоприятная. Это низкопередельная, энергорастратная экономика, э, изношенная моральная и физическая инфраструктура, требующая колоссальных э, капиталовложений просто для своего воспроизводства нормального. В этом, в этом контексте цель провозглашенная нынешней властью за 10 лет войти в двадцатку самых развитых стран, мне кажется не очень хорошей услугой, кто придумал эту цель, не очень хорошей услугой для президента страны. Дело в том, что двадцатка развитых стран имеет сейчас воловой внутренний продукт в сопоставимых ценах приблизительно 40 долларов на человека, в то время как мы порядка 6 тысяч. Таким образом, нам надо вырасти будет, даже если они не будут расти, в 6-7 раз. 6 раз за 10 лет это приблизительно 20 процентов в год непрерывного роста. Это невозможные цифры. Я бы такую цель не ставил. Я бы вообще э, поставил бы акцент не на количественном росте, а на качестве и устойчивости роста. Но, э, в сущности, такой, такая постановка вопроса есть неявная. Это э, устойчивый рост и качество роста обеспечится системными инфраструктурными реформами. И такая постановка вопроса есть. Система инфраструктурной реформы. Я хочу сказать что последний раз так, такую постановку вопроса была мы слышали от президента Кучмы первого срока, ни президент Кучма второго срока, ни президент Ющенко такого рода постановками вопроса не озаботились. И то, что есть, то, что есть такая постановка вопроса, то, что идет подготовка к такого рода системной реформе, мне кажется, это плюс.